Друзья, всем привет! Хотел бы поделиться еще одним лайфхаком. Land Cruiser 200, скрип, сверчки в районе лобового стекла. Со стороны пассажира и со стороны водителя под козырьком имеются железки, которые можно отогнуть, и скрип проходит. Но однако на днях я столкнулся с очередной проблемой. Внутри у меня все в порядке. А оказалось, проблема немножко в другом. Сейчас вам покажу. Вот он, скрип. Так, если мы сейчас подойдем с этой стороны, абсолютная тишина, скрипа нет. То есть помимо того, что с внутренней стороны может быть проблема, также и может быть и снаружи.